la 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 la. Здравствуйте, ну за кем пришли, расскажите. Здравствуйте. За доченькой, за сестренкой, за любимой мамочкой. За сестренкой, да? Как назвала да. сестренку? Варварка. Что, Варварка? Ну супер. Ну пойдемте, пойдемте. Ну падай с Варвара. Ну так, Варе здоровье, чтобы росла крепко, радовал маму с папой. Маме тоже здоровье. Здоровье. Ну, а папе терпение. Бывает, да? Еще за сыночком, да. Так, в адрес внучки. В адрес внучки пожелания. Да. Ну что, здоровье самое главное. Самое главное, да. Вот. А остальное так будет постепенно. Пусть растет. Родители радуют. Бабушка с дедушкой пусть тоже радует. Вот. Бабушка уже богатая. Сколько у вас? Дедушка, дочь. По счету. Ну, по счету вообще-то четко. Ну супер. Ну все, заходите тогда. Ходить. Люка, Левушка. Пойдем. Да. И сразу молчание. Молчание. Девушка. Плохо с папой было, да? Нет. Хорошо было. Мы излучали. Все равно мама есть мама. Так, ну... Поздравляю! И вот туда, к плакату вставайте, туда вот, где пальма вот эта, ну, щелкнет вас. Ой, знаешь, какой? Что роддому скажешь, до свидания или прощай, еще за ним придете за мальчиком? Нет. Что ты? Подумай. Подумай. Не знаю. Ты зарекалась, не пойду. А вот она. Ну, как фишка ляжет, да, там? Да, посмотрим. Ну, нам хватит, я думаю. Чисто так приходим. Там, смотри, Леонид, ну, ладно. Ну, ты не так. Поздравляем! Поздравляем! Поздравляем!
Поздравляем! Спят в полях цветы, спит туман в белых кружевах. Дождь уснул, но его следы вижу я на твоих губах. Спи, моя дочка. Зато на камеру не сказала, какой вес роста. Рост 52 сантиметра. Вес 52. 52. У тебя неверная информация. Не, 55 высокая бы тогда была. 52. А вес 3690. 3690. Богатырша такая, да? А вот 3700 бегает. Да, да, 3700. Нифига себе, девушки, это да, вон богатырина. Птички спят в саду, только тихо бегут часы. Прилетит стрекозой в огне, светлый луч на реснице сна. Тихо-тихо спою тебе, и в душе запоет весна. Спи, моя дочка, спи, моя тайна, словно принцесса в хрустальном дворце. Спи, моя дочка, дивную сказку добрый волшебник подарит тебе. Спи, моя дочка, спи, моя тайна, словно принцесса в стальном дворце. Спи, моя дочка, дивную сказку добрый волшебник подарит тебе. Так кто она будет? Мои ласточки. Здравствуйте. Ты возьмите у нее. Ага. Так, сейчас. И мои, что золотая. Как, ну, от вас пожелания. Пожелания. Да, что пожелаете? Расти до 100 и жить до 100 лет. Угу. И чтобы во всем был успех. И в жизни вон она улыбается. И в любви. И в здоровье. Ой, какая у тебя сестренка. Ой, одного прям ее нет. Какая маленькая. Бабушка, что вы так? Давайте. Спасибо за поздравления. Спасибо. Спасибо. Чао. Ну все, пошли. Давай. Спасибо. Ну, ребят, поздравляю вас с рождением малыша. Самое главное, не болейте. Удачи ей по жизни вам. Поднимайте, чтобы все было окей. Крикнем три раза ура. Раз, два, три. Еще в детстве к нам приходит понимание.
слышал я на твоих губах. Спи, моя дочка, спи, моя тайна, словно принцесса в хрустальном дворце. Спи, моя дочка, дивную сказку добрый волшебник подарит тебе. Дочка, это маленькая ты. Дочка, маленькая ты.